Друзья, всем привет! Это канал Алекс ВРН. Сегодня небольшое видео про Ладу Калину. Одно время я не знал, что у меня стучит в передней подвеске. Я обратился к вам, друзьям. Может, кто что знает. Но сегодня я сам определил, что там стучит. Стучит не подвеска, стучит рулевой карданчик. Сейчас я вам продемонстрирую. Слышите стук? Так, друзья, как стучит рулевой карданчик. Очень напоминает, что это стук подвески. Вот именно нижний. Я машину завел, чтобы с усилителем руля. Вот эта вот нижняя крестовина, она разболталась. Шарниры в крестовине. И вот такой вот стук. Особенно, когда проезжаешь мелкие неровности, происходит биение. Так что ответ на вопрос найден. Осталось это все дело как-то устранить. Зашел я в автомагазин. 2500 полностью в сборе стоит. Карданчик рулевой. Для Калин Гран с усилителем руля. Ну, пока еще не заказывал, может поищу в интернет-магазинах подешевле чуть-чуть. Такие вот новости, друзья. На этом все. Всем пока. И пусть у вас тачки не ломаются. Подписывайтесь на мой канал.